расскажу и покажу, как сделать вот такой планшетик и вот такие наушнички. Это очень легко. Что нам для этого понадобится? Распечатка. Здесь, как видите, вот такой планшетик. А я захотела вот такой сделать. У меня кукол много. Вот такая резиновая. Резина набытая очень нитка, э, скрепка разогнута, клей, ну, клей это отдельно, и картонка и ножницы. Так, сейчас я установлю так. нам понадобится еще одна куколка. -ку так, занимаемся наши ножницы что мы сделаем. Просто я хочу для Барби сделать. Так. может быть так ну просто я хочу лишь для барби сделать ну, это естественно для всех кукол своих никого не увидеть так очень кстати, легко их делать там нечего сложного что вы не... так не можете сделать простите дорослих Сначала нашу впихаем в скрепочку вот эти клипсы. Вот, впихнули. Потом берем нашу нитку. Нужно ее расширить, где надо, мы ее оберем, Это обычная вязаная нитка. Нужно ее очень легко скласть, чтобы она совпадала. Вот так. Так, где не надо, мы ее обрежем. Так. так, и здесь идет шнурочки. Вот как вы видите, в наушниках всегда идет шнурочки, которые чепляются до наших наушников. Так, цепляем их сюда, намазываем клеем. И еще на вот этот вот так Камерой, например, так. Беру нашу ниточку. Видите? Вот здесь приклеиваю. И кусочек нитки не жалеем. Ни капельки. Приклеиваем. Так. Приклеиваем. Пока клей, то может высохнуть. Но ну, главное обмотать. Вот. Мы отмотали вот так, что остальное мы вот так. И размер нашей куколки. Я делала для Барби. Мне сейчас помогает моя стрижка. Он стоит за календром. Повеждай, пожалуйста, свою Барби. Да. Так, трошки не звертайте, влагу на него. Так вот. Такая у нас цепь Барби. Это моя сестра, ей такая платье я делаю, это а не завертать. Вот, и раз нормальный по поясок. Здесь мы завязываем узлик. Сильно, Еще раз и подтягиваем, подтягиваем. Вот, завязали мы, дальше мы снимаем. Нам больше кого-то не понадобится. Улыбайте плюс на полке. Дальше берем картонку нашу. берем массу и клей. Как я вам говорю, у меня сзади черный все это картончик. На телефончика. Так и на все. Беру наш планшетчик. Так, вот так наклеиваем обрезываем. Где надо и где не надо, мы тоже можем по краям обрезать. Вот так. Остальное берем нашу добренько клея. Мазываем заднюю стенку вообще. Хорошенько. Так. Можно найти там, на этом желейке я и так насадила я. Тоже не взлетает еще, просто я снимаю на подвиконку. Не, потому мама там на кухне сейчас занята. То я не могу там снимать. Так, ниточка, чтобы усвоилась. Могу вырезать еще вот такую самику картоночку. Где-то по размеру тоже. Так, и на, и на них тоже мы наносим трошечки клея. И вот это грубоватенько приклеиваем. Смотрим там, там, чтобы ничего такого не вылетало. Вот, все. <coughs> вот, сделаю вот наши наушники и планшета. Так, сейчас я покажу, тяну на нашу колонку, как она выглядит. Так, смотрите, вот. Так она выглядит прикольненько. Сейчас ставьте пальчик вверх. Подписывайтесь на канал. До, до встречи. Пока.